Всех приветствую, обзор, анализ, прогноз криптовалют. Не очень доброе утро сегодня, вот так выглядит крипторынок, все у нас в красном цвете. Одни гордые обезьянки показывают рост 6,5%. Ну а мы давайте посмотрим новости криптовалют, интересную статистику и главные события. И в конце ролика, как всегда, посмотрим, что у нас на графике биткоина. Центральноафриканская республика признала биткоин в качестве платежного средства. Эта республика стала первой страной в Африке, которая признала биткоин в качестве легитимной платежной валюты. Сделала она это для того, чтобы помочь экономическому восстановлению страны. Был подписан документ, который устанавливает правовую основу для регулирования криптовалют в стране и описывает применение биткоина в качестве платежного средства. Ожидается, что с принятием криптовалют Центральноафриканская республика принимает авангардный путь развития и экономического роста, который популярен среди инвесторов по всему миру. Они подчеркнули, что сейчас криптовалюты стали полноценным участником портфелей крупнейших мировых финансовых игроков. В общем, они таким образом пытаются хоть как-то привлечь инвестиции в свою страну, в свою республику. Главное, чтобы их пример был положительным и у них все получилось. Потому что если у них ничего не получится, либо они усугубят свое положение, то это только даст лишний раз покритиковать биткоин, и другие страны неохотно будут принимать криптовалюту в качестве платежа. На прошлой неделе Binance развеивали негативные слухи вокруг себя. Сегодня же MicroStrategy, генеральный директор этой компании, опровергает слухи о том, что компания якобы продает свои биткоины. На прошлой неделе появился слух, якобы эта компания сливает потихонечку свои биткоины. Да, не все, немного, всего лишь 1500, но просто официально об этом не заявлялось, и, возможно, это кого-то напугало. Слух начался из-за того, что один из пользователей Твиттера опубликовал тред из 3 частей, опубликовал картинку вот такую и сообщил, что якобы MicroStrategy начала продавать некоторые из своих биткоинов. Но официально глава этой компании ничего такого не заявлял. Этот пользователь Твиттера сообщил, что недавние транзакции, совершенные из основного кастодиального кошелька, показывают, что более 1500 биткоинов были отправлены на второстепенные адреса. Якобы с их основного адреса биткоин был отправлен на адрес, который использовала централизованная биржа. Имеются в виду биржи Coinbase и OKEX. Однако сегодня Сейлор отреагировал на обвинение в своем твиттере и заявил, что публичная компания, которой является MicroStrategy, если бы продала биткоины, то сообщила бы об этом, потому что она обязана это делать по закону. Она обязана регистрировать любые транзакции в комиссии по ценным бумагам и биржам. Вот что он написал. Не уверен, кому это нужно знать, но когда MicroStrategy вносит какие-либо существенные изменения в свою корпоративную стратегию, приобретения и хранения биткоинов или в свои активы в биткоинах, мы сообщаем об этом нашим акционерам через документы SEC, которые доступны всем. Ранее гендиректор этой компании заявлял, что они не собираются продавать свои биткоины и будут только наращивать свои запасы. Еще одна новость. Сенаторы США предложили ужесточить уголовную ответственность для криптокомпаний. Представитель Сената от штата США Нью-Йорк намерен дать возможность прокуратуре США преследовать криптовалютные компании за умышленное причинение убытков своим пользователям. Он предлагает поправку, которая устанавливает наказание за правонарушение операторов криптовалютных платформ, неправомерно использующих закрытые ключи и имеющие скрытые интересы в криптопроектах. Если эта поправка будет принята, то прокуратура США получит просто шикарную возможность и правовую основу для борьбы с криптовалютными преступлениями и мошенничеством, которые в данный момент прекрасно процветают. Сенатор предлагает штрафовать разработчиков и владельцев площадок, которые реализуют более 10% криптовалюты проекта в течение ближайших 5 лет с даты последней продажи. Одной из целей законопроекта является возможность считать преступлением публичное сокрытие интереса криптокомпании к определенным криптовалютам. По мне, так это прекрасный законопроект, который направлен на привлечение к ответственности тех, кто создает какие-то криптопроекты не с целью работать в долгосрок, а просто собрать деньжата и скрыться. Против тех, у кого изначальные цели не те, которые они озвучивают в своей дорожной карте. Еще одна новость, связанная частично с санкциями. Компания Compass Mining продает оборудование в России после санкций США в отношении BitRiver. Они пытаются быстренько продать все размещенное в Сибири оборудование после введенных санкций американцев. Они ищут покупателей в России на устройство для добычи криптовалют стоимостью $30 миллионов и общей мощностью на 12 мегаватт. Такое оборудование не получится вывести из страны, поэтому его нужно продавать на месте. И всю полученную выручку они планируют распределить между 2000 клиентов, которым принадлежит это оборудование. Судя по
всему, они не планируют прекращать майнинговую деятельность на территории России, но сами ей заниматься не торопятся. Неплохое решение, главное найти, конечно же, покупателей на это оборудование. Давайте взглянем на рынок, который у нас, как мы видели, окрасился в такой красивый, но не очень приятный красный цвет. И мы видим, что биткоин в апреле, месяц, который завершается на этой неделе, на данный момент показывает минус 15,4%. Первый квартал мы закрыли почти на 1,6% минус, этот квартал у нас на минус 15,4%. И наш апрель 2022 года на данный момент является самым плохим апрелем за всю историю биткоина. Мало того, что он всегда почти был плюсовым, так и если был зафиксирован минус, он был минус 2 вот в 2014 году, минус 3% в 2015 году, в прошлом году в 2021 было всего лишь минус 1,89, а у нас на данный момент минус 15,4. Остается одна неделя для того, чтобы исправить ситуацию. И вот на последнем проливе было ликвидировано более 103 тысяч трейдеров, забрали у них 289 миллионов долларов. Более 86% из всех ликвидаций было у лонгистов. Вот так выглядят наглядно все эти ликвидации. Стоит сказать, что их было даже меньше, чем 21 апреля. Отчасти это положительный знак, который говорит, что после сбрития стопов на уровне в 39,5 тысяч забрать денег получилось даже меньше, чем в предыдущий раз, а это значит, что смысла валить цену ниже становится меньше, чем гнать ее наверх. На этом проливе на Bitcoin Rainbow Price чарте сменилась зона. Теперь мы не в зоне дешевого биткоина, мы в зоне аккумуляции. Зацепили ее совсем немножко, но все-таки краешком, но перешли в другую зону. Что же касается настроения, индекс страха и жадности спустился у нас еще ниже. Мы по-прежнему в экстремальном страхе. Сегодня цифра 23, вчера была 24. Но не все у нас боятся. Вот, например, пользователи Твиттера, их сентимент наоборот прет наверх. То есть цена у нас летит вниз, а позитив у пользователей Твиттера только увеличивается. Это, конечно же, не является положительным сигналом. Посмотрим, как он будет изменяться, если цена пойдет еще ниже. За последние сутки прибавилось почти 13% шортов, 12,8%. Лонгов тоже прибавилось, но не так много, плюс 1% за 24 часа. Вот так выглядит все это на динамике. Все у нас растет, как шорты, так и лонги. Как говорится, казино открыто, делайте ваши ставки. И все делают ставки, делают их в разные стороны. Как мы видим, за последние сутки в преимуществе, конечно же, ставки в шорт, на падение. Куда у нас может прийти цена? Давайте посмотрим на логарифмических уровнях биткоина. На локальной ситуации видим, что ближайший уровень, на который может прийти цена снизу, это 37 тысяч долларов. Именно туда пока и направлена цена. Локальный тренд у нас нисходящий. Постоянно смотрим резервы биткоина и постоянно они у нас снижаются. Сегодня также зафиксирован новый минимум по данному показателю. Резервы биткоина на всех биржах продолжают снижаться вследствие того, что его выводят с бирж более активно, чем заводят. Перед тем, как посмотреть график, отмечу, что на этой неделе у нас завершается апрель, и пятница, 29 число, будет последней пятницей этого месяца. А это значит, что у нас в этот день экспирация фьючерсов. Как всегда, в течение этой недели и в этот день, в пятницу, может быть повышенная волатильность. Ну а теперь давайте посмотрим график. Он для меня не такой веселый, как до этого. У меня сработал стоп. Вот этот стоп у меня зацепило, поэтому все лонги, которые я открыл, они у меня, так сказать, отменились, закрылись, я получил минус. Это у нас произошло в конце апреля, и в последний раз, когда я получал стоп по биткоину, это у нас был, по-моему, вот этот случай на проливе в конце января, то есть февраль, март, апрель, 3 месяца без стопов, и получил очередной стоп, кстати говоря, примерно на том же уровне, в районе 39. После того стопа было несколько плюсовых сделок, но вечно без стопов невозможно жить, и вот я его получил. Глобально здесь все без изменений. Предположительно идем в треугольники А, Б, С, Д, Е. Этот треугольник отменится в самом крайнем сценарии, если мы пробьем вот этот уровень на 28 650, потому что даже если мы пробьем 32 600, то это все еще может быть треугольником. Это может быть растяжением волны С. Поэтому до отмены этого сценария, до его пересмотра достаточно еще далеко. Пока рассматриваем то, что имеем на данный момент. Предположительно у нас завершилась волна С, возможно даже завершилась волна D.
Е, и сейчас идет отработка в волне Е. Была возможность здесь развернуться, завершить волну Е, но мои опасения по поводу того, что это все выглядит как слишком короткие волны относительно волн А, Б, С, они подтвердились, и поэтому будем растягивать волны дальше. Но я не мог не зайти в позицию, потому что того требовала моя система. Теперь будем ждать новых возможностей, и пока у нас обновлен лой, подтвердили, что у нас продолжается нисходящее движение, и здесь никаких лонгов я открывать не буду. К тому же мы здесь по индикатору локально сломали дивергенцию. По биткоину я вновь вне позиции, на этот раз вышел не в плюс, а в небольшой минус. Давайте уберу здесь лишние рисунки, вот этот канал. Ну и благодарю тех, кто досмотрел видео до конца. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, на телеграм. Всем удачной торговли и счастливо!